с вами плотно, еще плотнее сотрудничать и какие-то новые идеи и немножко развиваться. Поэтому, если у вас есть какие-то пожелания, любое пожелание, я вам гарантирую, что мы ее поддержим. И мы ее воплотим в жизнь. В зависимости от того, что для этого необходимо будет сделать. Понятно, да? У нас есть небольшой список того, что мы хотим видеть. Я разделила это как бы на группы. Угу. Понятное дело, лига создана не для того, чтобы только получать, но и что-то отдавать. Понятно. Поэтому я разделила на то, что вы, ну, мы хотим получить угу. от вас, и на то, что мы можем дать для общества. например, поездка, каток, театр, да? каток, театр, вам мы, каток мы могу вам организовать элементарно. У нас есть каток еще в дружковке. Но это для начала. Просим урок по самообороне угу. Мы просим, чтобы нас научили первой защите, потому что преступность всегда есть, как бы с ней не боролись, и нам нужно уметь себя защитить. Uh -huh. То есть как бы. Давайте мы подумаем над этим. Я же думаю, у нас есть вот тренера. Хорошо, я переговорю э, с тренером. Если я думаю, на раза в неделю будете ходить к нему на тренировки. Если вы не против. Организуем ему тренировки. Нас у, у нас встречали в Где у нас есть такое заведение? Доброполе. В То, что вы сказали, уроки самообороны, это в наших силах, скалолазание в ваших, это в наших силах. Это то, что я сейчас заявил, то, что мы будем воплощать жизнь уже с этой недели. Например, в Доброполе у нас проблем нет. В Доброполе это наш порядковый норм, куда мы можем поехать уже на этой неделе. Мы не можем, мы и поедем. Помощь ветеранам. Понятное дело, ну, там, мы понимаем, что ветеранам не хватает очень внимания. И то есть мы можем устроить как-то с ними просто Встречи какие-то, чтобы мы послушали о их жизни, о их подвигах. И, ну, как бы, уделили им внимание. Думаю, им будет приятно, и, как бы, социально это будет активно. Какой-нибудь такой, ну, как глава, да, типа конкурса сделать, правильно mm -hmm. Возьмем розыскника, вот как бы... Проследить за человеком, чтобы он его не увидел, чтобы они следят. Правильно, это что же тоже интересно будет. Да, больше на да, месте Конечно, да. конечно. Мы дадим самого умного разыскника, который будет убегать из слежки. они будут искать поворот. Рейды в них неблагополучной семьи. Вот это обязательно. Мы сейчас давайте так, да, это сто процентов вас задействовать будем, чтобы вы просто как бы понимаете, когда приходят просто полицейские, люди, мамки, бабки, вот эти неблагополучные, не видят в них каких-то ну, злобных людей, правильно? Потому что мы их наказываем, протоколы на них составляем, детей забираем, у них привыкают. А вы же пойдете, вы же их еще и пристыдите. Я думаю, им стыдно станет, правильно? Да. Э, на счет рисунков мы хотим как-то украсить город. Э, когда мы вчера ездили на вот эту, акцию Еднаня, угу. там забор есть, там были рисунки, есть, но они уже да? Да, Хорошо, на а вопрос обновить. вообще проблем у нас нету. Буквально на этой неделе с Киева возвращается наш мэр. Я думаю, он против не будет, если мы там что-то разукрасим. Все, поэтому договорились. На этой неделе вам еще сообщат, планируем выезд Доброполя на, на Скалоладный. Понятно? И я на этой неделе решу вопрос, чтобы хотя бы два раза в неделю вы ходили на тренировки и занимались самообороной. У вас есть мой телефон, если вдруг кому-то что-то очень страшно надо, поэтому без стеснения набрали, сказали, хорошо, я всегда рад слышать, поэтому звонить можно в любое время.